Вчера приснился сон прекрасный, Москва сгорела целиком, пожар на площади на Красной, и тлеет бывший избирком. Никто не выжил, все сгорели, все Путин, Путин и Собчак, и у стены Кремлевской ели горели охуенно так. Москва, по ком звонят твои колокола? Москва, почем твои золотые купола? Москва, по ком звонят твои колокола? Москва, почем твои золотые купола? Бум, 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 бум. Слава Украине!